Всем мультяшный привет, и с вами я, Макс Гейминг, и сегодня мы разберем дизайн Рэтчета. Да-да-да, Рэтчета. Ну, поехали. В G1 мы видим дизайн, который лично мне не очень нравится. У него есть белый и красный цвета. На плечах у него есть красный цвет медика, а посерединке символ автобота. И спереди видна машина скорой помощи. Дальше, как всегда, все одинаково, поэтому мы вот так вот быстренько пропустим. В трансформерах Армада мы увидели Джаза. Стоп, нет, это Рэтчет. Он выглядит совсем не как оригинал. Он синего цвета и есть один длинный глаз, как у Джаза. И спереди джип. В фильмах Майкла Б. появился Рэтчет, который не похож на свой оригинал. Тут он желтого цвета со странным лицом, как у Бульдога. И у него есть полно разных фонарей. Спереди до сих пор стоит джип, который был в Армаде. В Animated мы увидели совсем другого Рэтчета, ежели в G1 или в трилогии. Тут он красного цвета с синим лицом. Спереди, как всегда, стоит машина. И у него поломан один рог из-за локдауна, который сломал этот рог. В трансформерах Prime Рэтчет выглядит прекрасно. Пусть от оригинала почти ничего не осталось. Тут он белого-оранжевого цвета, спереди машины нет, но есть ее малая часть. Есть рога, которые напоминают рога из Animated. На локтях есть по колесу. В роботах под прикрытием Рэтчет был, но из-за другого графона его лицо и тело чуть изменилось. Да, и на данный момент это все. Ну а теперь я хочу, чтобы вы подписались на мой канал и поставили лайк. Пусть этот видос даже очень короткий, но над ним я парился несколько дней. И прошу очень сильно поставить лайк. Ну ладно, всем до скорого.